Всем привет, ребят, меня зовут Артем Свист. И сегодня я буду играть в АМО, как вы поняли уже, Бравл Старс. И вот у меня вся моя аккаунт. Вот мои бойцы. У меня тут много, я не заходил в Бравл. Вот у меня и такой аккаунт. Точнее, тут мне много там дают. Это у меня друзья запрос. Дрифтер. Я его приглашал, а он ко мне ничего не получал. Я ему ничего не давал, потому что он ужасно играл. Просто мы с ним играли, и он ужасно играет. Ладно, я буду сегодня играть за бойца, буду прокачивать бойца. Интересно, какой, пишите в комментариях. У меня есть уже на Пенни гаджет. Но я хочу выбрать другого бойца. Я сегодня буду прокачивать Рика. Я играю, пожалуй, в парное столкновение. Просто в одиночное я играю не совсем хорошо. Ну, вот наша первая каточка. Мы начинаем. Кстати, не забудьте поставить лайк, подписаться на канал. Это очень важно. Означает, подписывайтесь на моего друга Никитоса. Чтобы не пропускать именно Никитоса новые видео. Нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать и мои видео. Жмите тоже на колокольчик. Ставьте лайки, давайте наберем под этим роликом 2000 лайков, и тогда мы сможем снять третью часть. У меня будет третья часть, чтобы вот сейчас я була, попробую убить. Вот мы застрелили вторую була. Мы идем дальше. В принципе, с моим напарником, я бы хотела убить. О! Тут произошло легендарное убийство. Помогай, напарник, просто один я не справлюсь. Вот у нас уже стреляем. Умер, он набрал. Мы победили с моим каким-то напарником. По команде мне дали плюс 9 кубков и плюс 32. Поэтому я, значит, скоро заработаю уже большой ящик. Надеюсь, мне выпадет из него боец. Конечно, я сам понимаю, что я не добью Даву. Вот такой прикольный боец, кстати, он вышел уже вот и попробуйте его выбить. Если вы подпишетесь на канал, больше шансов, что вам попадется романтический бравлер Лу. Поэтому подписывайтесь на мой канал и всех моих друзей. Если что, вы можете зайти в мой клуб. Он называется Футбол Бравл. И вот вы можете встретиться, если увидите Артема, у него бойцы, посмотрите, вот все его бойцы. Ну ладно, мы играем, не будем долго задерживаться. Сегодня я буду играть на парное столкновение и буду с вами говорить о игре Бравл Старс. Бравл Старс — это игра, где всякие сражения, если вы любите бои, это игра для вас, то это Бравл Старс, и она так называется. И тут вот есть всякие разные бойцы, вы пытаетесь как-нибудь там добывать многих бойцов, как у нас, как у меня, например, добывайте многих бойцов, и с помощью их играете, и вы можете так стать легендарным. Сейчас я победил, я вроде ее убил, напарника моего застрелили, осталось 3 команды. О, в принципе, на меня идет медведь, значит, рядом Нита. Я от нее отстрелюсь, от вот этого медведя. Ладно, я пойду с Нит. Я пойду с моим напарником. Ой, я видел вон там. Напарник не умирает. Все равно отстрелюсь. И мы победили, хоть и один сражался против моей команды.
Мне дали 92. Мне дали 9 кубков. И вот я получаю большой ящик. Пожалуйста. Эх, мне ничего не выпало. Скоро будет еще один большой ящик, поэтому не расстраивайтесь. Но я могу зато улучшить Барли. Нет, у меня слишком мало монет. Но не зря же их потратил. Вот сейчас я все же хочу сыграть в ограбление за другого бойца. Потому что если у вас есть динамайк, играйте за динамайк именно в событии, потому что вы можете кинуть огромную бомбу. Вот тот сейф, он сразу взорвется. Поэтому играть за динамайка. Ладно, я пойду с другой стороны вообще. Витя, отстреливайся. Я пока в тебя бомбочку покидаю. Ау, получай. Ты хочешь взорваться? Мы пока кидаем. У меня что-то мало сил. Я застрелить буду, видите? Я отстреливаюсь, в принципе, от всех. Пам. Получайте динамайк. Ау, меня еще... Мы уже начинаем... Меня застрелили и атакуют на нашего. Ну, парни, вы где, что ли? Огромное количество я взорвал. Ладно, я пойду через центр. Буду отстреливаться от них. Моими динамитами их никак не взорвать. У меня открылся мир, поэтому я его кидаю, чтобы взорвалось, и меня еще один может. Так. Меня застрелили. Прям самый неважный момент. И самый неважный. Дай бомбочку. У нас уже атакуют, и мы кидаем такую бомбу, чтобы взорвать. Я, в принципе, отстреливаюсь от врагов. Меня застрелили и атакуют прямо нас. Но нам нужно победить хоть с такой слабой командой. Я попробую кинуть динамит, чтобы все взрывались. Получает динамайка. И мы проиграли, но это, в принципе, ничего страшного, если такая крутая команда. Я сыграю еще раз за динамайка, потом я продолжу играть за моего Рика, который мне дали, кстати, не зря. Тут, в принципе, если в Биби попадут, тут, в принципе, против нас не совсем уж такая крутая команда, поэтому тут вот можно и пройти через блок. Динамитом не взорвалась. Хочешь взорваться динамитом? Кинемте вас бомбу. Ладно, бежим не через лево, а через право. Если туда вот бегу. Если у меня нет ничего, удар на заряде. Стреляем такие динамиты. Блин, я не хочу погибать. У меня застрелили. Но мы, в принципе, идем в атаку. Я пока стрельну, у меня мега удар откроет. Я его стрелю прям самый.
помощью всех нас я стал звездным игроком. Мне дали плюс 8 жетонов. Но, в принципе, это не важно. Так, следующее, что у меня там будет, это монетки. И это, конечно, не очень хорошо, но скоро я добью до бо. У меня тут бойцы, я могу его улучшить, но у меня не хватает денег. Поэтому вот на такого скина у меня тоже не хватает. Прима на редкий. Я посмотрю, кто у меня тут самый редкий. Карл, что ли, сверхредкий. Пенни сверхредкий. Кока редкий. Она редкая. Сверхредкая. Редкий. Динамайк. Награда пути к славе. Сейчас я прочитаю про динамайк. Динамайк бросает пару динамитных шашек. Его супер начиненная динамитом бочка, которая разносит укрытие в щепки. Ладно, мы сыграем за теперь уже Рика. И мы сыграем одиночное столкновение. Если я погибну, будет, конечно, очень надеюсь, я не в середине возрожусь. Так, где тут я возродился? Надеюсь, тут никого рядом не возродилось. Поэтому я буду пока стрелять. О, мне нужно браться. Так, мне нужно набраться патронов, чтобы убить. У меня тут уже 3 патрона. Я Рика, поэтому бегу за этим кольциком. Блин, ну, наверное, хочет тоже меня пострелять, Но нет, ладно, я подожду, пока я выиграю. Подожду, пока останется мало. Может быть, мы с тем кольтиком будем сражаться. В принципе, он меня видит. Тут у них битва. Я буду пока бегать с баночки. Тоже... О, Эль Прима SQ. Я сейчас... Блин. Леон. Меня убили. Этот Леон проклятый. Я мог выиграть, если бы не лез туда. У меня плюс 5 кубков. Как раз мне столько и надо. У меня ровно где-то еще 100. Забираем монетки. Но скоро у меня будет обычный ящик. Может быть, мне оттуда боец выпадет. Может быть, хочу Легу. Это мой друг. У него аккаунт, который я говорю, Никита. Подписывайтесь на его канал, если вы еще не подписаны. У меня тут много уже друзей, но я сыграю, пожалуй, в парное, а то я не хочу что-то там одиночное загружать, один ждать и выиграть. Поэтому я и взял двойное. Барли, кстати, хороший боец. Я попробую сегодня в этом выпуске добить хотя бы до обычного ящика. Там может боец выпасть. Вот я и хочу бойца увидеть. Иди отсюда. Эль Прима, ты мне вот ничего не ждешь. О, у нас столкновение. Ладно, я стреляю в Эль Прима. Не погибаю, пожалуйста. Пожалуйста, я не хочу погибать. У меня зарядка убийств на полную. Поэтому, мой друг какой-то. Напарник, точнее, по команде сражается. Ладно, я попробую завалить этого Эль-Примаса. Ладно, в принципе, я могу убить этого Эль-Примаса. О, меня убили, но нам все равно дадут плюс 7 кубков. Это обзор игры Бравл Старс. Я всегда путаю ее с самым классом. Я могу тут
Плюс 130 улучшить намного этого. Джесси. Но я не хочу ее что-то улучшать. О, панда Нита. Я мог бы, если бы у меня было 30 гемов, панду Ниту купить. Но я все же купил гаджет. Но я думаю, гаджет важнее, в принципе, чем какая-то Нита. Вот, видите, у меня гаджет наполнен. А вот это... Ладно. Всем пока, ребята. Я, Артем Свист, показываю вам крутую игру Бравл Старс, в которой вы можете всегда поиграть, зайти, создать свой аккаунт и будешь, ну вот, как сами по себе. Поэтому подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить мои новые видео, особенно о Бравл Старсе. И, ребята, если мы наберем 2000 лайков, я, наверное, сниму 3-ю часть.